at the Бахнуло, стріль... стрільба, бахнуло і все. І ми давай з квартир тікати, тому що дим Дим почав валити такий, що ого-го.

Я с двумя внуками дома была. Мы услышали, как раз, говорю, чуть в кровати не упали, бабахнуло. Я говорю, ну, наверное, где-то или шина лопнула. Чай сюда. Ну, господи, вот еще надо восстанавливать. Ну, вот погибли. Молодые здоровые люди, вот. Ну а потом начали там поднимать эту лестницу, там по-моему одного человека спустили, я так точно не скажу, может быть я и второго кого-то. Я еще, то есть, о том, что там заплатишь, то прилично, уделяющийся, знаешь, да. Я хотел ее забрать, но она не. Потом у нас будут те обстоятельства конструций. И, выучившись, если несущая конструкції не повреждена, мы будем делать все, максимально быстро, и отновимся будинку.